Let's go! Всем привет, это канал Бизнес-прорыв, меня зовут Александр Штабура. Сегодня у меня в гостях мой хороший товарищ Андрей Ветер. Андрей, привет. Да, Андрей занимается, все, что я о нем знаю, это солнечные панели. Но я хотел бы сегодня, чтобы он более детально рассказал о том, чем он занимается, как он к этому пришел, и поэтому слово тебе. Расскажи, пожалуйста, вкратце о себе, потом я буду задавать вопросы более уточняющие. Как я к этому пришел? Ну, я вообще по образованию моряк, штурман дальнего плавания. Я работал в море 6 лет, и будучи вторым помощником капитана, где-то посередине Тихого океана, я понял свое предназначение, свою миссию. Короче, ну, меня рвало, реально так рвало. Я капитану говорю, все, уезжаю домой. Ну, в общем, благодаря только его авторитету, он был таким серьезным подводником в российском флоте. Я остался, добыл рейс до конца, и уже после рейса, это в 2010 году было, я начал заниматься развитием возобновляемой энергетики. Это солнечные электростанции, вот сейчас мы строим, и ветропарки. Давай немножко уточняющий вопрос. Скажи, откуда ты узнал об этом? Ведь я, допустим, не был в курсе о данной энергетике, не знал, как на этом зарабатывать, и я думаю, что многим совершенно непонятно, как к этому можно прийти. Ну, я, как бы банально это ни звучало, услышал голос планеты, вот там тогда на корабле, которая мне говорила: хватит меня копать, иди меня спасай путем внедрения возобновляемых источников, путем строительства солнечных и ветроэлектростанций. Я об этом вообще, я даже не думал об этом. Я просто вот ходил там вдоль европейского берега на корабле и видел там, ну, крутятся, ну, классно, ну, электроэнергия. Я вообще даже не думал. Ты подумал, раз ты Андрей Ветер, ветряные мельницы, это значит самое оно. Ну, оно, видишь, так совпало, что и ветер, и ветряки, и меня вот, допустим, сейчас ассоциируют вот только с ветряками, да, и даже конкуренты вот звонят, если что-то там с ветряками связано, сразу звонят мне. А с 2010 года оно в то время у нас в стране, оно никому, если Европа там, допустим, развивала, Китай, Америка, у них там, ну, реальный движ был по этому направлению, то у нас оно никому не нужно было аж до событий с Крымом. Let's go! Андрей, смотри, подытожили, да? Ты плыл на корабле, ты думал о высоком, да, о ветряках и солнечных панелях. Хорошо, ты вернулся на сушу. Каким образом ты пришел к тому, что через кого ты начал работать? Каким образом ты начал работать? Как ты начал искать даже тех поставщиков, через которых можно начать работу? Да все было банально и просто. Я нашел через интернет компанию, которая уже занималась этим направлением. Это была компания со Львова. Созвонился, договорился о том, что я ищу клиентов. Они приезжают, это все монтируют, но в процессе они меня обучают. И я с ними ездил там по Украине, участвовал в монтажах и искал у нас здесь клиентов. Первого клиента своего реально искал 2 года. Я только хотел тебе задать вопрос просто, как быстро ты получил первого клиента? 2 года искал клиента, ходил вот здесь. Ну, понимания вообще не было, что такое бизнес, Хорошо. интернет и тому подобное. Хорошо, скажи, а за какой счет, за какие деньги ты жил? Ведь 2 года искать первого клиента, нужно было на что-то жить. Как ты у меня здесь деньги? в городе были приемки по вторсырью, принимали металл, бутылка, бумага, пластик. 4 года практически у меня были приемки, там прям целая сеть приемок была по городу. И вот с этого и жил. Хорошо. Через 2 года у тебя появилась первая сделка. На протяжении 2 лет ты не задумывался о том, что ты что-то делаешь не так, может быть, тебе свернуть с этого пути и пойти в другое направление? Ты не разочаровывался в этот момент? В самом направлении я не разочаровался, я знал, что рано или поздно движуха начнется. Сложно, конечно, ну, блин, прикинь, 2 года ходить. Ну, конечно, поэтому я и спрашиваю. По городу ходить и искать человека.
Ну, сложно было, конечно, не хотелось ничего. Ну. Ты просто верил в У предназначение. меня просто, меня даже и сегодня мотивирует это страх. Страх того, что планета это живой организм. И путем выкачки нефти, газа, угля мы ее разбудим. А когда мы ее разбудим, знаешь, как мой, твой организм, когда какой-то вирус попадает, что мы его? Ну, в первую очередь мы его стряхиваем. Вот так же и планета, она сейчас спит. И когда она начнет нас стряхивать, то пойдут цунами, землетрясения и тому подобное. И просто вот страх того, что нас сносит вот такой ударной волной, как атомная Я тебя правильно понимаю, ты в первую очередь движешься тем, тебя движет то, что это польза для экологии, да, польза для нашей планеты. Это страх того, что планета проснется и уничтожит все человечество. Нет, не я боюсь умереть, я хочу, чтобы человечество продолжало свою историю, я хочу, чтобы мы еще пожили немножко. Я верю в реинкарнации там, и во все остальное, и придет время, когда придется обратно сюда возвращаться, а куда? А о деньгах ты думаешь в этот момент, когда ты занимаешься данным направлением, либо когда ты начал заниматься? Ты думал в первую очередь о деньгах, либо о пользе для планеты? Наверное, больше о деньгах думал, скорее это всего. Честно. Это честно. даже и сейчас, но понимаю, что нужно думать не о деньгах. И чем больше я буду думать не о деньгах, тем больше денег будет. Что для тебя деньги? Ну, возможность реализовать свои цели, мечты. Для меня, к примеру, деньги – это не только возможность реализовать Не свои только, цели. это самоуверенность, это, ну, видно результат. То есть подтверждение это, того, да. что ты делаешь что-то правильно, да, что ты делаешь не зря. Не для того, чтобы покупать самолеты, да, там, и яхты, это не в этом цель стоит, а для того, чтобы получить подтверждение того, что вот я не зря уделяю этому внимание, да, я не зря этим занимаюсь и приношу пользу для людей. Я думаю, что это в первую очередь очень важно. Окей, хорошо. Ну и что происходило дальше? Была у нас первая сделка. Что пошло? Дальше была чаще сделка, либо опять через 2 года следующая сделка? Как это происходило? Либо ты понял в этот момент, вот, это делается именно вот так, вот схема работает именно вот так, значит, нужно по этому пути идти. Нет, схемы конкретно не было. Я дал объявление в газету в села. Но клиент был отсюда с города. Ты думал, что в селах богатые люди живут, да? Ну, не то, что я там, я вообще даже не думал. Я просто тупо ходил, раздавал визиточки. Я это помню. Я это помню. Я ходил по-советски с женой, потом уже с ребенком, и Андрей не переставал раздавать листовки. Вот настолько ты не боялся просто потерять свое лицо, свой облик, да, ты даже готов был и визитки раздавать, все что угодно делать, Но самое лишь бы главное, добиться успеха. Это самое главное, что происходило в этот момент, когда я их раздавал, ты знаешь что? У меня даже цель была не продать тогда, а учиться. То есть люди мне задавали вопрос. Я никогда не навязывался, да, я просто давал, интересно, неинтересно. Неинтересно, все, до свидания. Интересно, давай поговорим. И они мне задавали вопросы, и я пытался вот найти какой-то ответ. И вот таким образом учился. А знаешь, что я думал? Что ты просто ищешь себе половинку вторую. Каждый вечер мы ходим, и ты так вот ходишь с этой визитницей. Но это было немножечко так странно, но сейчас я понимаю, что это было просто для того, чтобы добиваться своих целей, идти вперед, и не нужно стесняться ничего. Я скажу по нашей аналогии, мы не стеснялись ничего. Моя жена и на точке торговала, когда это нужно было, и я занимался отправками, демонтажом, абсолютно всем, лишь бы сейчас прийти к этому результату, который есть. А еще, помимо приемок по металлу, мы еще возили с Капаней, знаешь, оптовый рынок под Херсоном большой, мы возили оттуда кукурузу сюда, початки. И торговали. Первый год торговали, пытались торговать оптом, но как-то движуха не пошла. Ну так, чуть-чуть что-то было там на пропит. Мы уже пошли в другую степь. Почему? Давай вернемся к тому, что... Так это вообще очень классные такие истории. Смотри, я был монополистом. У нас состоялась первая продажа. Первая продажа. Сколько ты заработал? У меня была сделка на $2000, 1000 чистыми я заработал. Ну, это вкусно было, да, согласись. $1000 с одной сделки заработать, это достаточно вкусно. Хорошо, следующая сделка, как ты к ней пришел и как быстро?
Ну, следующее уже не помню. Помню большой первый проект свой. До него я еще попал там в зону АТО. В общем, такое. История у меня очень. Покрутила, повертела, оглянуться не успела. Да, да. А потом у меня был большой объект. Я все-таки продолжал, я до сих пор, кстати, продолжаю раздавать визитки. Правда, уже не сам, а люди их раздают. Ну, слава богу. И мой первый большой объект пришел с визитки. Да, начальник облпотребсоюза, вот такой серьезный дядя. Через сколько это произошло? Ну, большой, не помню, честно, через сколько. Нет, именно. вот следующая сделка после 2 лет, как вот и первая сделка состоялась. Не, ну потом у меня уже частенько пошли сделки. Ну, сколько в месяц у тебя сделать? Либо у тебя там, ну, я знаю, что у тебя не так измеряется, у тебя там раз в какой-то промежуток, потому что это долгий цикл, да, оформления сделки. Ну, тогда уже были, раз в месяц сделка была. Раз в месяц была И сделка. какой средний чек этой был сделки? Тогда это было, ну, где-то до 10 тысяч тогда. Это первое. А уже начиная там с 2014 года, то там уже такие по 30 пошли. Чтобы все наши зрители понимали, скажи, пожалуйста, какой процент от сделки у тебя фиксированный, не фиксированный, либо в зависимости от самой сделки? Не, ну стараемся заработать там 20%. Стараемся, но не всегда получается. Ну, тоже, чтобы понимание было, что зарабатывается в этой теме, в этом направлении. Хорошо. И к чему ты пришел в конечном итоге? Какая текущая ситуация по данному направлению? По данному направлению. Ну, сейчас у меня команда 22 человека. Сейчас, Чем занимаются? ну, мы занимаемся чем? Мы, Нет, чем занимается твоя команда? Допустим, 5 человек это менеджеры по продажам, 5 человек это монтажники, к примеру. Кто чем занимается? у нас есть проектанты, у нас есть менеджеры по продажам, у нас есть технический директор, у нас есть колл-центр на входящие звонки, есть продавцы, которые ездят на встречи, есть бригадиры, 3 монтажных бригады по 4 человека. Есть люди, которые занимаются продвижением там, в соцсетях, ну, полностью в интернете, да, сайт, вот это все. Андрей, скажи, пожалуйста, а как быстро ты пришел? Вот с момента того, как ты устроил одного человека на работу, как ты быстро пришел к такому результату, что у тебя 20 человек уже в персонале? Это Так же как долгий- быстро? Ну вот 4 года. За 4 года? Ну, у меня Постепенно ж не было опыта работы в команде. Да даже в команде. Я и сегодня не супер командный игрок. Ну, это круто это осознавать, потому что, на мое удивление, я смотрел в очередной раз Алекса Яновского, он выступал в Киеве. И я слышу голос за кадром, когда задается ему вопрос, и это оказался Андрей. Андрей, это правильная точка зрения, что ты вот еще многого не знаешь. Андрей ездит на семинары, Андрей постоянно обучается, и это очень круто. Это очень круто, значит, тебе еще есть куда расти, нежели когда ты думаешь, что ты все, ты бог. А некоторые люди, у них 2 человека в персонале, все, я бог. Через меня, если честно, очень много людей прошло. Многие, которые работали у нас, сейчас работают у конкурентов. И, если честно, я даже горжусь, что вот столько... Я лично сделал 5 серьезных компаний, которые сегодня там, ну, $500 000 в год оборота делают. Вот я лично 5 сделал. Это кто, твои конкуренты? Ну, сейчас они мои конкуренты, да. Но и я продолжаю, кстати, это делать. Я даже сейчас ищу партнеров, да, и я точно понимаю, что какой-то процент из них захочет работать сами, но цель-то спасти матушку-планету. А раз не могу один, значит, надо делать вместе. И... Ну, круто. Я хочу, чтобы мы все расставили по полочкам, и была пошаговая инструкция, как прийти к этому результату. Там, первое, это у нас что было? Это найти
человека, который поставляет, либо производит данные. Не, сначала тему найти. На эти темы. Я имею в виду об этой теме. Поэтому я хочу, чтобы ты рассказал пошагово сейчас, чтобы было четко, понятно и конкретно, как, ну это же не супер крупный бизнес пока. Скажи, пожалуйста, сначала, какой у тебя оборот годовой в долларах? Сейчас? Да. Ну, где-то до $1 миллиона. Но я погорячился. Достаточно хороший оборот. Я хотел бы, чтобы ты сказал пошаговые действия, как рекомендация тем, кто хотел бы заниматься данным направлением. Первое, нужно, даже не поставщик, нужно понимать, что ты, кто будет тебе делать, кто будет реализовывать работу. Ну, у нас как получается, продать это пообещать, а выполнить свои обещания это смонтировать эту солнечную станцию. Ну, кроме этого, там еще юридические вопросы нужно решать. Ну, ты же сам это не будешь делать, нужно, чтобы кто-то, сначала нужно подоговариваться, да, допустим, там с такими, как мы, компанией, или с кем-то другим, кто выполнит работу. Сам-то, я думаю, ну, каждый может что-то пообещать, там, правильно? Найти сейчас клиента, ну, не так уж и сложно, там, сделал сайт какой-то сам, даже не надо покупать, настроил сам на него рекламу, ну, там, с горем пополам, где-то в OLX какое-то объявление выставил, там, клиента найти можно, пообещать им, ну, какие-то хотя бы ролики минимальные, там, посмотреть, как это, что. Как я немножечко пытался с тобой сотрудничать и выставил объявление на OLX, и пришло несколько заказчиков. Но цикл сделки был такой огромный, что мы так и не додавили. И понимание, если у человека нет команды, которая занимается монтажом, которая занимается обслуживанием в плане даже консультаций, но это невозможно. Если бы они мне задавали вопросы, то я бы не знал бы, что бы отвечать. Если бы они сказали там про монтаж, я бы не знал бы, как это установить. И только должны быть специалисты, это можно найти монтажников, да, а как эти монтажники будут устанавливать? Развалится это все, вся конструкция и вся огромная куча денег, это просто в трубу. Тут как повезет, ну если такой подход, если такой будет подход, то, ну тут скорее всего такой подход будет только ради того, чтобы по-быстренькому что-то урвать. Но с таким подходом могут тут же люди не просто там. Хорошо. Первый шаг, значит, определиться, кто будет делать, как будет делать, кто будет консультировать. Да? Я думаю, самый простой вариант – это позвонить мне. У нас сейчас, кстати, есть программа, да, благодаря которой мы вот ищем, да, партнеров, мы их обучаем. И в зависимости от того, какая у них сегодня ситуация, допустим, там у него есть там монтажная бригада, или там он умеет рекламировать хорошо, или разговаривать, или колл-центр какой-то есть. Ну, короче говоря, в зависимости от того, какая у него сейчас ситуация, мы подстраиваемся, или он к нам подстраивает, неважно. И работаем вместе, исходя из того, что у него есть. Но у нас сегодня завершенный полностью цикл, начиная от поиска клиентов, заканчивая полностью все оформление документов, юрлица, физлица. Мы сейчас строим там станции до 1 мегаватта. Даже сейчас у нас в работе есть там белые. Поэтому. Вернемся к тому, что, значит, ты предлагаешь работать с тобой. Да. Хорошо, пусть будет так, пошагово. Вот я, к примеру, решил работать с тобой. Что мне для этого нужно сделать? Заключить с нами договор, пройти у нас обучение. Потому что нужно быть... быть... состоит обучение? У нас есть два типа обучения. Мы обучаем самый простой способ. Это то, о чем, во-первых, по продукту обучаем. И тому, о чем и с кем разговаривать по поводу вот этой продажи. Это самое простое. А уже более, скажем так, глобальное обучение – это те люди, которые хотят работать сами. То есть мы их учим, кто клиентская аудитория, как ее искать, как рекламироваться, как монтировать, поставщиков всех даем, которые есть в Украине, плюс возможность завозить с Китая. Полностью по юридической части обучаем. Ну, там процесс обучения длится 3 месяца. И они могут работать сами без нас. Может быть, там на первом этапе что-то будем подсказывать, но в целом это обучение заточено на то, чтобы они имели возможность работать сами. Ну, это удобно, потому что найти, допустим, поставщика и производителя, я думаю, очень легко. Я бы, допустим, взял бы в интернете, бил бы там поставщик, крупный поставщик. Я начинаю с ними работать. Он говорит, вот вам партнерские там 20%, к примеру, да? Допустим, такие же, как у тебя, может быть, даже больше, ну, неважно. И мои дальнейшие действия,
это какие могут быть? Это не говорят, у вас должна быть монтажная компания. А ты говоришь, у меня уже есть эта компания, как бы мы можем вам помогать как партнеры, либо мы можем вас обучить, ваших же монтажеров, да, ваших же монтажников. Ну, самая большая проблема рынка на сегодняшний день – это то, что поставщики делают обучение, но они обучают просто, как работает их оборудование и какое оно у них есть. Но как правильно его смонтировать, как правильно оформить документы, как правильно вот этот организовать весь цикл сделки, никто не учит. И из-за этого получается очень много проблем, я бы так сказал, потому что Хорошо, установив, вот интересно, начиная с самого начала, неправильно подобранное оборудование, неправильно смонтированное оборудование. Человек, который устанавливает себе эту солнечную станцию, он рассчитывает на то, что она ему минимум 20 лет будет зарабатывать деньги. Для того, чтобы она 20 лет отработала, нужно правильно все сделать. Начиная с самого начала, проект. То есть и даже сейчас просто все до такой степени научились пиздеть красиво, что наебали, а сделать это все, очень сложно. Вот действительно сложно сделать. Да, когда заезжаешь на объекты, которые делали там люди, которые просто вот так раз-два, о, классная тема, хайп, все, буду сейчас бабки рубать. Заезжаешь туда, а там просто катастрофа. Ну, там очень много технических моментов, которые нужно понимать и воплощать в реальность. Ну, я сам не технический специалист, но я себя окружаю именно такими людьми, которые специализируются на это, они учатся этому. То есть мы тратим кучу денег на это, для того, чтобы только клиент был реально доволен. Ну, теперь все понятно. Теперь давай подведем просто итог. Если же идти по собственному личному пути, да, то можно наломать дров. Это разве что с целью срубить бабок и в конечном итоге подобрать клиенту неправильную аппаратуру не в нужном количестве, потому что я даже не представляю, вот я бы предложил 2 панели, либо 1 панель, вообще не представляю. Следующее — это смонтировать совершенно неправильно, это просто катастрофа может быть. В конечном итоге это будет одноразовая сделка, где может все закончиться плачевно, там, судебными разбирательствами. Вторая схема — это лучше обращаться в подобные компании, либо в твою компанию за обучением. Ты говоришь, никто не обучает, значит только к тебе обучается, либо работать с вами, либо уже человек может обучиться и работать сам как отдельная компания. Хорошо, и теперь я хотел бы, знаешь, какую тему затронуть? Какая польза и выгода тех людей, которые себе устанавливают? Потому что это очень тонкий вопрос. Я помню, когда я интересовался, когда мы с тобой работали, мне нужно было вникнуть в то, насколько это полезно, сколько это может денег приносить, потому что ты уже затронул вкратце эту тему, что это приносит какие-то деньги. Объясни, потому что по-любому будут смотреть те люди, которые хотят себе установить на крышу, к примеру. Ну, самое первое, это то, что вот было до сегодняшнего дня, очень выгодно, это зеленый тариф, если говорить о физлицах. Грубо говоря, человек влаживает там 20 тысяч долларов и ничего не делая, ежегодно получает около 7 тысяч долларов пассивного дохода. То есть, установив у себя дома солнечную станцию, он, во-первых, уже не платит за электроэнергию больше государству. То есть 20 лет он забыл за эти ежемесячные платежи облэнерго. И помимо этого всего, ежемесячно получает прибыль, пассивный доход от этих солнечных электростанций. Это первое. Второе – это энергонезависимость. Очень многие люди хотят полностью не зависеть от государства, от облэнерго, устанавливать себе солнечные, там, гибридные станции, там солнечная, и ветряк стоит, и полностью отключаются от сети. Есть труднодоступные места, там, острова какие-то и тому подобное, где от этого просто без этого не обойтись. И сейчас это юрлица, то есть все предприятия, у которых там потребление электроэнергии больше, чем 1000 киловатт, для них это сегодня просто незаменимая вещь. Установив себе на производстве, грубо говоря, солнечную электростанцию, они компенсируют свое потребление, и там до 70% можно уменьшить
потребления с внешней сети. И получается, что окупаемость таких капиталовложений там, до 5 лет, а работает солнечная станция там, ну, минимум 20 лет. То есть, грубо говоря, 15 лет он просто еще зарабатывает на этом. Но это очень выгодно. Просто единственное, что нужно сразу ну, большие капиталовложения. А так это очень выгодно для всех, реально, что физлица, что юрлица. Ну, для тех, кто этим занимается. По сути, это очень прибыльно и хорошо. Ну, конечно, не без этого. Сколько ты уже покрыл Украины? Допустим, ты же работаешь не только по Николаеву, Николаевской области. Где ты Ну, мы, скажем так, смотрим на всю Украину, да, то есть Николаевская область и Одесская область это наш основной регион, а во все остальные регионы, я так называю, вылазки делаем. Вот для этого мы сейчас ищем партнеров, для того, чтобы в том же Харькове, в Киеве, там, в Днепропетровске, чтобы были наши представители, которые будут закрывать клиентов на продажу, и дальше мы будем реализовывать проекты. А выход за пределы Украины планируете? Есть желание выйти за пределы Украины, но тут нужно выходить со своим продуктом, над которым я сейчас работаю. То есть мы сейчас... В этом же направлении? Да, мы сейчас делаем свой ветряк. И вот со своим ветряком я хочу выйти за пределы Украины. И на ветряке напишешь «Андрей Ветер». Просто ветер. Просто ветер. Этого достаточно. Круто. Давай подытожим. Какие цели ты сейчас преследуешь? Глобальные, либо срочные? В 2020 году я планирую минимум в 4 областях, в городах-миллионниках, открыть представительство. Это вот такая... Свое, либо партнеров, через партнеров? Ну, с партнерами это свое. Партнер, он под нами, так сказать, будет. Психологически человек просто подумает, партнер под нами. Ну, это будет наше представительство. Ваше, да? Угу. Окей. И глобальные какие ты цели ставишь? Долгосрочные? Ну, у меня есть по оборотам есть планы. Там, проходя обучение там, у Яновского, да, есть ежегодный план по увеличению оборотов, есть планы по открытию представительств на территории Украины, есть планы по созданию своего продукта, то есть ветряка, да, он уже там на половине дороги уже есть. Окей. И ты говорил, что ты заинтересован в скором будущем, я знаю, ты что очень быстро действуешь, запускать свой вебинар, наверное, где ты бы рассказывал бы, делился бы опытом своим, да, с теми, кто будет на вебинаре, и таким образом ты бы находил бы себе партнеров, да, это твоя сейчас... В середине января я буду проводить вебинары. Цель вебинаров – найти партнеров по Украине. И самое главное, что... Почему я так сказал, что они будут под нами, да? Это будут полноценные наши сотрудники, я бы их так назвал. Мы будем искать сами, это большая часть, да, в чем выгода работы. Мы будем сами искать там клиентов, задача вот этих наших партнеров, встречаться там с этими клиентами и закрывать на сделки. Вот в этом самое главное преимущество работы с нами. И зарабатывать будут не меньше, чем бы работали сами. Вот в чем самый главный плюс. Ну круто, это круто. Да, они будут зарабатывать чистыми 20% от прибыли. То есть компании будет оставаться 20, и они себе 20 будут забирать. Все остальное это там будут просто расходы. Поэтому у нас будет настроена туда реклама, у нас будет работать туда колл-центр, мы будем обрабатывать заявки, мы будем уже с человеком договариваться уже о конкретных каких-то действиях. Задача этого партнера нашего поехать просто подписать документы, ну по большому счету. Поэтому я думаю, глупо с нами не работать тех, кто ищут какие-то либо новые направления, либо новый бизнес для себя, либо им нравится это направление. Я думаю, просто глупо с нами не работать. Если бы мне
в мое время предложили такие условия, я бы даже не, я денег бы еще дал за это. Я столько заплатил за свои ошибки, которые я допустил, я столько заплатил за вот это свое обучение, это просто колоссальные деньги, а времени сколько ушло. Реально времени столько ушло, что катастрофа. Я тебя прекрасно понимаю. То же самое, делюсь своим опытом, тоже знаю, что я прошел много таких фейлов, очень жестких. И, кстати, интересно было бы услышать о твоих фейлах, там, жестких фейлах, когда, там, к примеру, ко мне там приходила полиция, думала, что я продаю там контрабанду какую-то. Было очень много такого. Может быть, у тебя такое было? Что-то вот прямо, когда ты думал, что все кончено. Именно с бизнесом что связано? Да. Ну нет, любые какие-то трудности меня вообще никак не... У меня не было ни разу мысли о том, чтобы бросить это направление, либо там как-то... Ни разу. Я ни разу не думал. Это похоже на предназначение. Это как сейчас мне пишут на мой YouTube-канал, ну на почту, уже в который раз предлагают продать мой YouTube-канал. Я ни за какие деньги, ну практически ни за какие деньги не готов продать этот канал. Разве что, если это будут такие баснословные суммы. А так, это детище просто. И продать его, лишиться его, отказаться от него ни в коем случае. Поэтому я тебя прекрасно в этом понимаю. Теперь давай все подытожим. Подытожим к тому, что ты приглашаешь к сотрудничеству партнеров, да, твоих будущих партнеров. И по контактам ниже каждый из вас может написать Андрею и договориться с ним о сотрудничестве, о партнерстве, о обучении, там уже как вы договоритесь. Верно? Тебе огромное спасибо в плане интервью такого целостного с предпринимателем. Это мое первое интервью. Спасибо, что ты согласился. Ты очень оперативный. Те, кто давно согласились, с ними еще не получилось записать это интервью. Это очень круто. Я желаю тебе только роста, чтобы ты нашел очень много партнеров. И в следующий раз, когда я проводил интервью с тобой, там, пусть это будет через год, это был масштаб совершенно другой компании, которая уже пошла за пределы страны. Еще раз спасибо, что ты пришел, поделился своим опытом. Может быть, ты что-то пожелаешь нашим зрителям, тех, кто хотят вот начать свой бизнес. Не обязательно в этой сфере, в принципе, какие-то, может быть, советы. Не, советовать не буду. Могу... Советчиков сейчас хватает тысячи. Заходи в YouTube, там столько насоветует. Я могу сказать только лишь то, что тот, кто хочет начать свое дело, тот, кто, может быть, болеет такой же идеей, как и я, по поводу спасения матушки планеты, я с радостью буду с вами сотрудничать, я помогу в этом всем. Поэтому пишите, звоните, и буду рад с вами сотрудничать. Вот так. Ну, на этом все. Это был канал «Бизнес-прорыв». Если не подписались, подписывайтесь, ставьте палец вверх и подписывайтесь и смотрите дальнейшие наши выпуски. Всем пока! Let's go! Yeah!